Дорогие друзья, давайте сделаем с вами общий расклад на тему его следующий шаг. У нас будет 3 позиции традиционно. Первая, вторая, третья. Выбирайте свою, загадывайте человека и давайте будем смотреть. Итак, единички. Каким же будет следующий шаг в вашу сторону? Смотрите, а здесь человек ничего не понимает, он немножечко находится в состоянии такой растерянности и ждет, возможно, каких-то действий от вас. Здесь вот он сидит на месте, сидит и наблюдает для того, чтобы понять вообще, как настроены вы. Каким-то решительным действием он не готов, потому что у него нет понимания, что вообще происходит. У многих могут отыграться соперницы. То есть в то время, пока у вас какая-то пауза, неопределенность, здесь может проявиться какая-то барышня, которая проявит себя активно, которая сделает какие-то шаги в его сторону. И это, так скажем, еще больше его запутывает. Да. Здесь очень у многих отыграется соперница, и из-за нее здесь ваши отношения, они, знаете, как будто бы в спящий режим переходят. Что он будет делать? Что он будет делать? Да, здесь он ждет каких-то действий от вас. Либо вы разрушите что-то, либо вы предпримете какие-то попытки. И однозначно, вот смотрите, если вы здесь в каких-то неопределенных состояниях, неопределенных, возможно, других отношениях, то здесь он ждет того, возможно, чтобы вы эти отношения разрушили. И однозначно, если вы дадите ему какую-то определенность, если вы дадите ему какой-то знак, то здесь он готов будет подарить вам любовь, но самостоятельные какие-то шаги у него пока в голове не назревают. Он может лишь только в ответ на ваши какие-то действия отреагировать. Причем, вы знаете, здесь он понимает свою вину, да, он понимает то, что он порой делает неправильно и старается, знаете, как будто бы от этого чувства вины уйти, да, и ждет перемен. Вот сейчас вот это случится, вот дождик закончится, вот я там получу зарплату, вот я там еще что-то решу, вот что-то точнее решится, и я тогда перейду к каким-то действиям. Но сейчас человек находится в некой неопределенности, и вот для того, чтобы с его стороны были какие-то шаги, он ждет вот именно перемен. Либо от вас шага, либо знамения свыше, которое покажет ему, что и как надо действовать. И вот если это случится, здесь да, он готов будет эту соперницу устранить, он готов будет устранить, так скажем, те преграды, которые есть, и выходить с вами на новый уровень. Но здесь он, опять же, ждет либо вот знака свыше, либо каких-то действий от вас. Будут перемены, плохое закончится, но здесь опять же, смотрите, ему важно доказать вам свою правоту, хотя он знает, что в чем-то он может быть неправ, и тогда он готов будет за отношения, за ваши бороться, тогда он будет готов идти во что-то новое. Здесь скорее с вашей стороны какая-то неопределенность, либо вот те отношения, которые вы должны разрушить, либо те преграды, которые вы опять же должны разрушить, и тогда у него как будто бы все в голове прояснится и будут развязаны руки. Давайте посмотрим вам совет, что вам стоит делать в данном случае. Вы знаете, 2 короля опять выходят. Если вы в законном браке, то вам стоит обратить внимание на своего законного супруга. Если же вы свободны, то
здесь можно данному человеку, вот на которого вы смотрите, дать какой-то знак, дать какой-то шанс, одарить ему его любовью, подарить ему вот те надежды, которых он от вас ждет. Но здесь опять же ситуация очень двоякая. Если вы находитесь в стабильных отношениях, да, и смотрите на постороннего мужчину, который приходится вам любовником, если вам нужно для этого состояния, для этого перехода какие-то отношения разрушать, то здесь вам карты советуют обратить внимание на того человека, вот с которым вы в законном браке, с которым вы в стабильных отношениях. Если же свободны, то всецело можно переключаться на того, кого вы смотрите, и действительно давать ему какие-то знаки, сигналы и давать ему второй шанс. А что он сделает в ответ? Ну, здесь уже было у нас то, что будут от него шаги, будут перемены, будут действия. Да, он считает, что ваша, так скажем, работа, ваши какие-то действия, направленные на укрепление ваших отношений, они должны быть совместными. Он уповает на вашу мудрость. Но смотрите, здесь не факт, что ту барышню, которая является вашей соперницей, что он ее оставит. Такое ощущение, что будет присматриваться и будет все равно наблюдать. А вот когда закончит свое наблюдение, завершит свое наблюдение и поймет, что вы именно так, кто ему нужен, здесь он пойдет, да, здесь он пойдет с вами в семью, но здесь опять же ему нужно убедиться в том, что действительно с вами все будет так, как он задумал, что с вами все будет так, как он себе запланировал. Благодарю вас, единички. Буду благодарна вам за подписки, лайки, комментарии. Пишите, как у кого отыгрываются общие расклады. Идем ко второй позиции, двоечки. Каким будет следующий шаг загаданного человека? Каким будет его шаг? А вы знаете, прискачет вас завоевывать. Если кто-то в ссоре, то однозначно будете мириться с ним. И он придет мириться сам. Да, смотрите, ну здесь даже не хочется ничего больше доставать, никаких карт, потому что настолько все хорошо начинается. То, на что не решался, вот кто был в ссоре, и человек не решался сделать этот шаг, здесь он этот шаг сделает осторожно, сделает, знаете, с позиции завоевателя, но таким образом, чтобы, ну, так скажем, перестраховаться, чтобы наверняка одержать вот эту победу. Однозначно придет к вам с подарком. Те, у кого все хорошо в отношениях, здесь ждите вот каких-то благополучных, благоприятных перемен. Возможно, опять же, это подарок, либо какое-то предложение интересное. Тяжелый период здесь закончится. Здесь период бездействия, период какого-то недопонимания закончится. Будут перемены, будет трансформация. Да, будут шаги, шаги будут такие... ой, императрица. Строит планы на будущее с вами, видит вас своей супругой, своей спутницей. Но, смотрите, пока еще как будто бы вот осторожничает, боюсь, но делаю. Боится повторить ошибки прошлого. Будет шагать, так скажем, смело, но аккуратно, несмотря на свои страхи. Будет придерживаться той позиции, что... знаете, сначала лучше прощупать почву, потом приступить к каким-то действиям. Но действия здесь будут. Вот когда нахлынывать будут на него страхи, да, накатывать, тогда может закрываться. Так, а здесь, смотрите, закрываться будет в те моменты, когда вот у кого было расставание, здесь, скорее всего, было общение с какой-то барышней, которую он мог радовать своим вниманием. И этот факт будет от вас утаивать. Но с вами стремится к законным стабильным отношениям, к семье, двоечки. Поэтому не копайтесь, отпустите все прошлые ситуации. У кого были соперницы, те уйдут. Будут планы на будущее, планы в отношении совместной семьи. Тройка мечей, Верховная жрица.
Какое-то время вот эта верховная жрица может помаячить на горизонте, да, соперница, но она, скорее всего, на расстоянии, она, скорее всего, здесь далеко, и опасаться вам ее не стоит. Во-первых, потому что она далеко, во-вторых, потому что он решил, ну, так скажем, поставить точку в тех отношениях и выбрать вас. Будет новое начало, будет прорыв. Кто стоял на месте, те двинутся вперед. Поэтому простите ему все его косяки. Здесь действительно стоит человека принять, потому что идет к вам с серьезными намерениями. Благодарю, двоечки. Третий вариант. Следующий шаг загаданного человека в вашу сторону. Каким будет его следующий шаг? Так. Очень интересно. Хочу бороться, но не могу. Хочу бороться, но не могу, нет сил. Нет у него сил сейчас для того, чтобы приступить к каким-то активным действиям. Что же будет делать? Смотрите. Здесь какие-то строит планы в отношении вас человек. Возможно, вы просто на расстоянии. Здесь у многих отыграется по третьей позиции расстояние между вами. И у человека просто нет возможности, чтобы к вам проявиться. Но то, что в его силах, написать сообщение, позвонить, там, прислать какой-то подарок, он будет стараться это для вас делать. Но ему этого как будто бы, знаете, вот недостаточно. Но он будет бороться за стабильность. Здесь у многих по третьей позиции, да, отыграется расстояние. То есть вы на дистанции, вы далеко друг от друга, и это является главной преградой. Соперниц здесь нет пока. Но человек здесь, несмотря на расстояние, он готов бороться за вашу стабильность, за то, чтобы здесь были перемены. Ему главное сейчас определиться с тем, как действовать, с тем, как идти дальше, что предпринять для того, чтобы проявиться в вашу сторону, да, преодолеть это расстояние, возможно, дорогой подарок хочет послать. Здесь финансовые моменты очень актуальны, финансовые моменты очень важны для человека, и, скорее всего, вот эта дистанция, ну, может быть, элементарно у человека нет денег на билет, либо он находится там на работе с решением каких-то проблем, вопросов, но здесь он находится в ожидании того, что действительно спустя какое-то время он сможет те шаги сделать, на которые нет возможности сейчас. Да, он их преодолеет. Трудности. Он их преодолеет, потому что вас он видит, вот, императрицей, вас он видит своей женщиной. Действительно, вы ему дороги. Здесь может все быть пока какое-то время неопределенно, до тех пор, пока он не найдет способа к вам приехать, пока он не найдет способа преодолеть вот это расстояние, которое сейчас между вами. Карта мира, опять же, дистанция. Возможно, с чьей-то помощью. Здесь обязательно кто-то ему поможет. Достаточно долго будет тянуться у вас вот это расстояние, вот эта разлука, да, когда вы не в одном городе, возможно, в разных странах, но обязательно кто-то ему помощь, поддержку окажет, и к вам он приедет. Поэтому сейчас у него просто для того, чтобы сделать вот этот шаг, приехать к вам, нет возможности. Но как только, как правило, вот в ближайшие 3 месяца, у кого-то в течение месяца, у кого-то в течение 3 отыгрывается. Но в течение 3 месяцев ждите, приедет к вам человек. Причем приедет с деньгами, приедет... Ой, башня... Возможно, здесь, знаете, как будет? Приедет однозначно с каким-то решением, но пока, опять же, не будет возможности для вступления в брак. Но свое развитие ваши отношения получат. Здесь есть, опять же, ограничения
финансовые. Здесь есть только финансовые ограничения, которые вам обоим, и вам, и партнеру, доставляют вот эти огорчения, разочарования. Но знаете, что он переживает не меньше вашего. Он действительно вас видит своей будущей супругой, он действительно вас очень любит, и к вам он хочет примчаться. Как только он преодолеет все финансовые трудности, с чьей-то помощью, помощь здесь будет, он обязательно к вам приедет и с самыми лучшими намерениями. Законного брака в ближайшее время может не быть, да, здесь вот какие-то откладываются опять важные события, но перемены в лучшую сторону здесь у троечек будут. Благодарю всех за просмотр. До встречи в новых видео.